Доброго дня. Купил такой портативный мини-пылесос, на проводе. Купил на Алло, вот заказ. В очередной раз порадовали Алло бонусы, которые обошлись больше, чем в половину дешевле сам пылесос. Ну и это уже у нас не первая покупочка в магазине Алло. Так, распаковываем. Так, наша покупочка, открываем. Не надо. Наш маленький пылесосик на помощь большому пылесосику, который был тоже куплен в Алло. Пылесос. Так, здесь у нас наш оператор помогает нормально снимать. Так, инструкция от него. Так, ручка. Угу. Так, сам пылесос немножко тяжелее, чем я ожидал, если честно. Так, провод, насколько я читал, 5 метров. Так, открываем, смотрим. Так, у нас здесь колба, через которую засасывает, и фильтр, чтобы не попадал в сам пылесос. Такой мощный, прикольный пылесосик. Так, надевается... сейчас смотрим. Ага, плотненько. Кнопка включения-выключения. Так, имеем насадку. Угу. Так, это у нас не так, смотрим. Так, это для ковра. И имеем две насадочки. Так, узкая для узких мест и щетка. Так, ага, вот щетка. Вот. Угу. Ну, а с этой щеточкой мы сейчас разберемся, куда и как она включается. Честно говоря, пока не знаю. Так, посмотрим. Угу. Все. Вот наша щетка, а это у нас сюда включается ручка. Кстати, удобная инструкция. Осталось разобраться, как сюда включается. Так, по инструкции. Так, саму ручку разберемся чуть попозже. Пока не знаю. Нужно почитать. Не будем затягивать видео. Вот такая вот машинка. Все.